Всем привет, это канал София Меркулова. Сегодня мы знакомимся с таким гусечком. Бася. Он вот такой жирненький, жирный. И всегда выбегает от меня. Он такой пух льется от него. Просто не советую держать. Бася, посмотри в камеру. Он будущий ютубер. Вот такой это. Сейчас мы его будем расчесывать. Бася. Сейчас я до расчески дотянусь. Бася, погуляй с ним. Вот, Бася от нас уходит, но мы его все равно догнали и будем расчесывать. Басечка. Бася, мой хороший, ну, смотрите. Бася? Бася куда-то пошел. Вот мы его причесали. И сейчас он будет танцевать. Аля муся, марамуся, маламуся, маламуся, марамуся, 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 муся, муся, марамуся, маму, маму, маму. Вот мы с ним потанцуем. Легко пахнет, кстати. Теперь мы еще раз причешем, потому что он от меня уходит. Шерсти. Советую заводить кота, который без шерсти. Конечно, его неприятно. Но столько шерсти от Басечки. Посмотрите. Это все кот. Так, вот мы его расчесываем. Он сидит, смотрите, у него такие ушки. Он поджал Басечку ушки. И мы с ним будем Он, представим, что он ведет новости. Всем привет! Это новости, губернии новости. Сегодня мы расскажем, что нельзя летать в Турцию. Это закон президента. Президент сказал, что нельзя летать в Турцию. Бя-бя-бя-бя-бя. Теперь Вася на полянке. Мой папа говорит, что он бедный. Но я говорю, что он... Вася, не уходи от меня. Я потом тебя долго буду ловить. Теперь Вася будет давать. Всем привет. Я передаю своим котам Рыжику и Рыжему. Пока. Это канал София Меркулова. Подписывайтесь, ставьте лайк. Если не знали моего кота, то с вас лайк. Пока.